друзья, канал Мусалим. В работе у нас Honda CR-V. Автомобиль приехал к нам сделать жидкие подкрылки. Показываем готовую обработанную заднюю арку. Максимально обрабатываем поверхность. Наносим данный компонент с пульверизатора. Толщина его достигает 4 мм. Также он служит защитой металла от коррозии и ржавчины. Ждем, пока это все подсохнет, чтобы собрать подкрылок, установить на место колесо. Ну а пока ждем, мы общаемся с владельцем данного автомобиля и предложили ему проклеить штатные подкрылки таким вот мембранным шумопоглотителем. Называется он Blockshot, толщина его 7 мм. Владелец согласился, пока сохнет полимер. Мы работаем с подкрылками. Ставьте свои комментарии, подписывайтесь на наш канал. Всем пока!